Привет, друзья! С вами лекарь Травинка. Сегодня я отвечаю на вопрос своего подписчика. Вот что он написал. Дорогая Травинка, я много курил раньше. Теперь мучает сильный кашель, особенно по утрам. Подскажи, как можно очистить легкие? Заранее благодарен. И вот я подготовила рецепт отвара, который помогает от кашля курильщика. И не только. Его полезно принимать при любых проблемах дыхательных путей. Для полезного напитка понадобятся ягоды бузины черной. Бузина – это скорая помощь в сезон простуд. Она содержит рекордное количество антиоксидантов и значительно превосходит другие растения в борьбе с кашлем, простудой, вирусами. Наши предки издавна заготавливали на зиму ягоды и соцветия бузины, чтобы защитить себя от простуды. Кстати, современные исследования установили, что оболочка вирусов гриппа содержит белок, который называется гемоглютинин. Активные вещества, которые содержит бузина, разрушают этот белок, и он теряет способность внедряться в клетки организма и вызывать заболевания. Я использую сушеные ягоды, которые заготовила этим летом. Бузина у меня собственная, она растет на моем дачном участке. Если же вы не успели сделать такие заготовки, то поищите ягоды или цвет бузины в аптеках и на рынках у травников. Чтобы сделать отвар, нам нужно 2 столовые ложки ягод залить 1 стаканом кипятка и проварить на среднем огне в течение 5 минут. После чего перелить в стеклянную тару и отстаивать в течение суток в темном месте. Отвар нужно пить теплым, по 2 чашки в день, до тех пор, пока легкие полностью не очистятся и вам не станет легче. Отвар бузины эффективно и без побочных эффектов очистит легкие курильщика от застарелой слизи и мокроты, снимет жар и воспаление, защитит от вирусов. Прием напитков из ягод и соцветий бузины – это хорошая профилактика простудных и вирусных заболеваний. Напитки из бузины черной будут полезны абсолютно всем, кто испытывает проблемы с легкими и дыхательными путями. Если информация была полезна, не забудьте поставить лайк, оставить комментарий и, конечно же, подписаться на канал Лекарь Травинка. Задавайте ваши вопросы и ждите ответа.